Привет! Давайте в этом выпуске рассмотрим похожесть советских автомобилей на зарубежные модели. Сразу хочется отметить, что есть такое понятие, как мода. И советские инженеры также следили за свежей автомобильной модой и старались быть на гребне волны, так сказать. Так что Техноенот считает совсем неправильной мыслью о том, что советские инженеры тупо копировали машины, и картинки демотиваторов на эту тему – это всего лишь неумный юмор для тех, кто не хочет вникнуть в суть и историю вопроса. И на основе лишь внешней похожести автомобилей делают вывод об их внутренней копийности. С технической точки зрения, с учетом технологий и примененных технологических решений, это все разные автомобили. На самом деле, ни одна из западных машин не была просто скопирована. Были модели, которые выпускались по лицензии, но это общепринятый мировой опыт. А также были модели, при разработке которых дизайнеры вдохновились либо конкретной моделью западного авто, либо просто делали дизайн согласно текущей моде. Но с конструкцией таких авто наши конструктора работали исходя из условий и требований, которые предъявлялись в данный момент к разрабатываемому автомобилю. А вообще, многие машины своих эпох походили друг на друга, и это нормально. Ну что ж, давайте взглянем на двойников. Итак, первый советский легковой автомобиль массовой конвейерной сборки ГАЗ-А и ГАЗ-АА. Это лицензионный американский автомобиль Ford А и Ford АА соответственно. Американцы за валюту построили в Нижнем Новгороде завод и наладили производство. В те времена даже эмблема ГАЗа была копией фордовской, тот же самый синий овал, в который курсивом вписаны буквы ГАЗ. Кстати, со временем конструкция авто дорабатывалась горьковскими инженерами. Например, была изменена конструкция системы питания двигателя. И это только маленькая часть доработок. Следующая газовская легковая машина – ГАЗ М1, знаменитая М-ка, также была заимствована с Форда, но тоже по лицензии. А именно, в рамках договора на строительство завода в Горьком, Форд обязался передать документацию на свою следующую модель. Прототипом М-ки стал Ford 40 1933 года, но ГАЗ М1 не был его точной копией. Во-первых, на М-ку ставили мотор от ГАЗ-А, только с увеличенной до 50 лошадиных сил мощностью. Вторым важным отличием были рессоры. Вместо двух непривычных поперечных, как на прототипе, М-ку снабдили 4 стандартными продольными. ЗИС-101А. На заводе имени Сталина в Москве конструкторы не стали копировать Бьюик, а пошли по пути создания собственного автомобиля на основе его конструктивных решений. Но в основу конструкции положили Бьюик 1937 года выпуска. А вот другая послевоенная машина – ЗИС-110. Она была прямой копией Паккарда 1942 года, вплоть до элементов оформления и характерного паккардовского радиатора с щитком. Товарищ Сталин был большой любитель Паккардов, так и приказал: сделайте машину такую, как эта. Или это байка, кто ж его знает. Спроектированный на ЗИСе кузов оказался намного современнее паккардовского. Машина вышла более длинной, широкой и приземистой. Английский автомобильный историк Майкл Седжвик утверждает, что в годы войны под давлением правительства США в СССР были проданы штампы для изготовления кузовных панелей ЗИС-110. Но похоже, что на самом деле из-за отсутствия необходимой суммы валюты заводу пришлось изготавливать пресс-формы самостоятельно. Предшественник «Москвича 402» был собран в 1946 году, получив индекс 400-401, осуществив это на заводах, которые достались СССР после военных репараций от Германии, которые она обязана была отдать победителям во Второй мировой войне. А поэтому неудивительно, что автомобиль является абсолютной копией Opel Kadett K38, спроектированного в Германии в середине 30-х и поставленного на конвейер в 1937 году. При этом историк автомобилестроения Лев Шугуров сообщает в своей книге «Автомобили России и СССР», что техническая документация на автомобиль отсутствовала. Можно вполне назвать эту модель лицензионной. ГАЗ М20 «Победа» – первый советский легковой автомобиль с несущим кузовом и один из первых в мире крупносерийно выпускавшихся с кузовом полностью понтонного типа, без выступающих крыльев и их рудиментов, подножек и фар. Победу считают одним из наиболее красивых и оригинальных автомобилей в СССР. Освоение автомобиля проходило в условиях послевоенной разрухи и нехватки сырья. Было сопряжено с освоением широкой номенклатуры сложных и новых для отечественной промышленности изделий. До этого даже на разработанные относительно независимые модели, например, КИМ-10, оснастку для производства заказывали иностранным, преимущественно американским фирмам. Ну а сам автомобиль очень напоминает Opel Капитан 1939 года выпуска. Следующая газовская модель ГАЗ-12, известный как ЗИМ, с которого начинается ряд представительских моделей газа, тоже представляет собой оригинальную разработку.
Например, в отличие от больших машин того времени, особенно американских, у него несущий кузов. Но и без заимствований не обошлось. При оформлении передка конструктора явно вдохновлялись моделью Кадиллака 1948 года. В течение многих лет никому и не приходило в голову искать заграничный прототип одного из самых культовых автомобилей советского времени – Волги ГАЗ-21. Но все-таки очень заметны следы сходства между ГАЗом и Ford Mainline 1952 года. А что касается следующего поколения советских представительских машин Чайки ГАЗ-13 и ЗИЛ-111, то для них вдохновителем традиционно послужил Паккард, в чем легко убедиться, сравнив внешний вид этих автомобилей. В конце 50-х годов в Советском Союзе появилась новая автомобильная марка – «Запорожец». Первый прототип Горбатова – это Fiat 600. Конструкции Фиата всю жизнь охотно копировали, и не только у нас. Лицензионные Фиаты выпускались под марками Симка во Франции, Вальтер в Чехословакии, НСУ в Германии и так далее. Взять тот же 600 Фиат, он долгое время выпускался в Югославии под маркой Застава. Помню, в детстве я испытал настоящий шок, когда увидел фотографию немецкого автомобиля НСУ-4. Он удивительным образом походил на 966-й Запорожец. Впрочем, автомобильные историки утверждают, что автомобильные дизайнеры Германии и СССР вдохновлялись моделью Chevrolet Corvair 60-го года, и у них одновременно появились две схожие модели авто. Если честно, в это верится с трудом. Ну а НСУ – это немецкая автомобильная марка, работавшая с 1906 года по 1977 году. В 1969 году была куплена Volkswagen, который и пустил эту марку под откос. Американская компания Ford дала много идей советским автомобилестроителям для создания нового поколения Волги. Например, от модели Falcon 1962 года была даже скопирована выпуклость на капоте автомобиля. Ну а что касается Fiat 124, то он, как всем прекрасно известно, совершенно легально выпускался у нас в массовых количествах, по лицензии и под названием «Жигули». Кстати, ее же выпускали в Турции под маркой Tofaş, в Индии под маркой Premier, а также и в Южной Корее под маркой Kia. Из самых свежих примеров задействования иностранного дизайна для своих автомобилей стал Москвич-2141. За образец явно использовалась модель Симка 1307-1308, ставшая автомобилем года в Европе в 1976 году. Такая вот история. Опять же, хочется отметить, что все это не пример тупого копирования, как сейчас это делают некоторые китайские автопроизводители. Это либо лицензия, доработанная в итоге к нашим условиям, либо схожие по внешнему виду машины, но спроектированы от первого винтика и до последнего, если можно так сказать. Надеемся, этот выпуск показался вам интересным. Если так, то ставьте большой палец вверх, делитесь своим мнением в комментариях, только культурно, и подписывайтесь на канал творческой группы Техноенот. Спасибо, что вы были с нами. До новых встреч!